Привет, с вами Колян. Сегодня я на хорошей природе жарю с братом шашлыки. Да, вот они. Дай. Да блин. Хочешь прикол? Я снимаю. Так. Сейчас пойду за своей палочкой. Выручалочкой. Так, секундочку. Пауза. Так, ладно. Пока у нас фиг с ним что выходит. Так. Ура! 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 Огонь! Слушайте. Ура! Вот мы смотрим, как город, как мы жгем все. Как мы жгем. Да, как мы ждем. Не бросать никуда. Да. Окей, сейчас. Да, я говорю, что огонь мужчить. Давай. Так, ладно, продолжаем. Голодные игры. Ты вот. Да, это мой друг. Смотрите, как он играет. Да, с вами Данил, там и его, да, еще один Данил. А ты кто? А, Юля. Мой дневничок, старый дневничок, старый дневничок. А почему тут голодные игры? Потому что это лисин показ, не трогай на меня уроки, если ты не сама. Ты издеваешься, хватит снимать. Нет, я не издеваюсь. Ну, ты издеваешься. Так, тут есть ножи и даже секач, пила, мачете. Ладно, всем пока. С вами был Колян, ну и все остальные. До свидания.